Девяносто семь. Девяносто семь. Везницы четыре. Союзы четыре. Союзы четыре. Иако е телевизор био уключен, он е заспао. Он заснул, несмотря на то, что телевизор работал. Он заснул, несмотря на то, что телевизор работал. И якое веч било касно, он е ёш остал. Он еще остался, несмотря на то, что было уже поздно. Он еще остался, несмотря на то, что было уже поздно. И якосмосе договорили, он не дошао. Он не пришел, несмотря на то, что мы договорились. Он не пришел, несмотря на то, что мы договорились. Телевизор е био уключен. Упркос томе, он е заспао. Телевизор работал. Несмотря на это, он заснул. Телевизор работал, несмотря на это он заснул. Било е касно, упрко стоме, он е ёш стал Было уже поздно. Несмотря на это, он еще остался. Было уже поздно. Несмотря на это, он еще остался. Договорились мы с у томе, он не дошел. Мы договорились. Несмотря на это, он не пришел. Мы договорились. Несмотря на это, он не пришел. И ако нема возочку дозволу, он вози ауто, он водит машину. Несмотря на то, что у него нет прав. Он водит машину, несмотря на то, что у него нет прав. И какое цесто склизка, он вози брзо. Он едет быстро, несмотря на то, что дорога скользкая. Он едет быстро, несмотря на то, что дорога скользкая. И какое пьян. Он вози бицикл. Он едет на велосипеде, несмотря на то, что он пьян. Он едет на велосипеде, несмотря на то, что он пьян. Он нема возачку дозволу. Упркос томе, он вози ауто. У него нет прав. Несмотря на это, он водит машину. У него нет прав. Несмотря на это, он водит машину. Цеста и склизка. Упрекостоме он вози так образо. Дорога скользкая. Несмотря на это, он едет так быстро. Дорога скользкая. Несмотря на это, он едет так быстро. Он упрко пьян. tome он вези бицикл. Он пьян. Несмотря на это, он едет на велосипеде. Он пьян. Несмотря на это, он едет на велосипеде. Иако я студировала, она не налази радно место. Она не может найти работу. Несмотря на то, что у нее высшее образование. Она не может найти работу, несмотря на то, что у нее высшее образование. Иако има болове, она, не иде она не идет к врачу, несмотря на то, что у нее что-то болит. Она не идет к врачу несмотря на то, что у нее что-то болит. Иако нема новаца, она купует авто. Она покупает машину, несмотря на то, что у нее нет денег. Она покупает машину, несмотря на то, что у нее нет денег. Она е студирала. томе, она не налази Никаково родное место. У нее высшее образование. Несмотря на это, она не может найти работу. У нее высшее образование. Несмотря на это, она не может найти работу. Она има Болове, упреки она не идет к у нее что-то болит, несмотря на это, она не идет к врачу. У нее что-то болит, несмотря на это, она не идет к врачу. Она не мановата, упркос томе она купуе авто. У нее нет денег, несмотря на это. Она покупает машину. У нее нет денег. Несмотря на это, она покупает машину.